кандидатом народные депутаты Украины от партии регионов Олексія Мовчана. Здравствуйте, дорогие друзья. Добрый вечер. Да, действительно, мы привезли этих артистов, подарить им хорошее настроение. Но основная цель наша это не просто, чтобы перед вами попели, потанцевали, а вот вы сейчас собрались и мы хотели бы обсудить с вами те проблемы, которые вас волнуют больше всего. Приехали мы сюда по заданию Юрия Павловича, по заданию нашего губернатора, для того, чтобы мы готовим большой реестр городских проблем, которые ляжет на стол губернаторов в ближайшее время. Городские службы, коммунальные службы, мягко говоря, не дорабатывают. Не видно у вас трава на не косилась и в подъездах ремонт не делался хотя деньги вы на это все дело сдаете и ну, мы будем с ними разбираться но для этого нам нужно вот все ваши сверления в письменном виде и э, мы сейчас вам пораздаем кто хочет возьмите это, э, визитки наши здесь Координаты громадской примали наших партии регионов, там работают бесплатные юристы, которые вам э, нададут бесплатную юридическую помощь. Мало ли где-то чиновник себя некорректно повел или не, вып не выполняет свои обязанности, мы ждем от вас этих обращений, мы им будем давать по рукам. Я, вы знаете, ну нам есть чем в области похвастаться. Мы э, вместе, мы команда Юрия Павловича, мы сделали. И результаты нашей работы видны. Мы даже в городе Сумы, это и кадетский корпус открыт, и театр юного зрителя сделан, и диагностический центр отремонтирован. Но мы все живем в Сумах, и у всех одни и те же проблемы. Вот за две недели мы уже собрали большое количество обращений, и все они касаются в основном суммы житло, или гринка, амусона, мусор не вывозится, или управление не дорабатывают. Я уверен, с вашей помощью мы их работу настроим. У нас все для этого есть. Спасибо вам за внимание. Подходите, не стесняйтесь. Вот наш человек Татьяна, она запишет ваши э, пожелания, проблемы, которые... То, что сможем, мы сделаем своими силами. У нас э, мы наняли несколько таких бригад ремонтных, ну, чисто наших, за, за деньги, за те портзносы, которые наши партийцы сдают. Мы косим траву, сами не ждем, пока приедет, может, его это делать а делаем мы сами. Поэтому, пожалуйста, мы вас просим.